хорошая сапежка попалась. Просто красавица. Неплохой подлещик. А вот и первый окунек. Маленький голавлик. Надо его отпустить домой. Сколько здесь грибов! Всем привет! Сегодня 30 мая 2022 года. Начинаем нашу рыбалку на озере Бобровом. Время примерно 4 часа пополудни. Ну, то есть близится к вечеру. Вот мы подходим к нашему озеру Бобровому. Никого не спугнули, никаких уток, бобров. Все спокойно. Надежда на карася, в крайнем случае на окуня. А может, почему бы и нет, бывало и такое, какая-нибудь щучка попадется или на блесну, или даже на червя. А вот и наш первый окунек. Но после него было пару таких небольших поклевок, и на этом все остановилось. Ладно, сидим, любуемся пейзажами, медитируем, кормим комаров. Всю весну шли дожди, почти каждый день, почти не переставая. И вот последний день весны, вот такая вот хорошая, ясная, солнечная погода. Просто благодать. Просто хожу и радуюсь. Перебрался на другой конец озера. Вот тут я здоровых карасей таскал как-то года 2 назад. Озеро резко обмелело, а вот тут идет бобровый ход куда? Правильно, к другому пересохшему озеру, точнее луже. Можно здесь что-нибудь попробовать покидать. Но вряд ли. Вот такая вот лужица небольшая. Рыба там явно есть, но клевать она не будет, надо ее вытаскивать в это время каким-нибудь бредешковым. Брать какого-то напарника и процеживать эту лужу. Явно там будут караси. Вот я уверен, что будут. Но товарища у меня тут нет, так что оставим эту затею. А вот здесь так красиво цветет у нас, просто буйно цветет. Кто? Понюхаем. Это, ребята, черемуха. Вот куда я в конце лета приду запасаться черемухой. Давно я черемухи не ел. В нашей округе черемуха встречается только одиночными деревьями, а вот тут вот прям несколько черемух цветущих. Прямо чуть ли не роща черемуховая. Ладно, возвращаемся к озеру. Клёва нет. Поплавок стоит неподвижно в воде. Так, вернулись мы на прежнее место. Тут тоже ничего не клюет. Что-то рыбалка сегодня, последняя весенняя рыбалка сезона 2022, какая-то левая. Опаньки! А что это у нас тут такое? А у нас тут, ребята, ведьмино кольцо из грибов. Из весенних грибов. Этот гриб называется майка, а также майский гриб, или Георгиев гриб, или рядовка майская.
Так, перебрались на речку, поймали первого голавлика. Но он очень маленький. Отпускаем его. Лови, родной. Тем временем солнце садится все ниже, становится все темнее. И, как говорят в некоторых регионах России, вечереет. А мы тем временем перебрались на пляж. Будем ловить остаток дня на пляжу. Я лежу на пляжу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Ловим на полудонку, на червя. Тут я уже несколько раз пытался выловить головля, пока не получилось. Так, первый подлещик неплохой пошел. Хорошенький такой подлещик. Так вот, подергивает, но слабоватенько. Да, тут я пытался поймать крупного головля как-то утром пару раз на печенку куриную. Потяжки были, даже пару раз спиннинг срывало со стояка, ну, с рогатки. Но подсечь не успевал. А рыба, видимо, накалывалась, выплевывала и уходила. Так что на печень-то поклевки есть, но поймать довольно трудно. Надо специально посвятить один день этому, заняться только этим. Так, вот совсем стемнело, и у нас хорошая поклевка. И что у нас тут такое? Подлещик крупный или сапа? Так. Что это? По-моему, сапа. Ребята, кто разбирается, скажите, сапа это или подлещик? По-моему, это все-таки сапа. Вот такая вот красивая сапа. На этом заканчиваем. Я с вами прощаюсь. Всем ни чешуи, ни хвостика.